Пошла ж я за свет платить. Хоть бы там квитанции у них были. А то ты стучал? Да. Ну хорошо, занимайся делами, я пошла. Так мне лень идти, Ген. Чё оно не ближе, эта почта? Какие цветочки красивые у людей. Класс. А во дворе вообще чудные розы. Классно. Иду на почту, мои хорошие. Так, ну что, мои хорошие, я зря сходила. Сейчас опять иду. Пришла она, говорит, я отдала соседке вашу квитанцию. Ёли-пали, я ж пошла, посмотрела в ящике, нету. Ну, пошла в магазин, зашла, короче, вот это мороженое купила и рулетик. И вот это, по-моему, 560 рублей. Вот это все удовольствие, 560 рублей. Купила еще вот эту петунью, да. Тут Гена сейчас посадит, а я побегу опять. Не сейчас, вечером. Ну, надо а вдруг она, мало ли. Ее полить. Ну, все. Только смотри, чтобы там никто ничего не сделал. Да, вечерком ее посадить. Я бы такая на дачу бы такую, ну, это ж там тоже надо, наверное, поливать же. А я как раз, когда мы на дачу попадем, я вообще не знаю. Завтра к маме. Ну, в общем, вот такие пироги. Так бы я на дачу взяла. Если бы я знала, что завтра мне на дачу, я бы купила бы на дачу. Вот, отвалилась. Но у меня такое подозрение, что она уже и была. То она так вставлена была только. Потому что, посмотрите, цветочек уже завялый. И веточка, видно, что листики завялые. А была вот здесь. Ну, это для красоты она была. Вот так, наверное, как-то всунута. Ну, понятное дело, что она уже завялая. Вот. Так, ну все, бегу я опять на почту. Вот, а потом, да ты еще и прокопай, где нам, потому что надо посадить цветы. Там что у нас много этих. Ричард! Да что такое? Ты чего его не ругаешь, что он прыгает? Ругай его, чтобы он не прыгал. Он же на сетку прыгает. И на шифер. А ему он отмороженный. Фу. Потом цветочки это самое еще ж посадить можно. У нас там семян полно. Побежала я. Побежала я опять. Побежала Таня, побежала. Так, мои хорошие. Иду. Вот в гору, понимаете, мне вот это что, в гору ходить, я сильно запыхиваюсь. Ходить я люблю, без проблем. Но когда я иду в гору, я заметила еще с детства, что в гору я запыхиваюсь. Ой, красиво, как деревце подрезано. Прикольно. А и вот эти так. Ой, такие веселенькие, смотрите, цвета разные. Ой, все. Запыхалась. А ну в гору. Ой. Иду, короче, все уплатила. 350 рублей уплатила. Нормально. Нормально. Не очень много. Хорошо все. Та собачка сейчас попалась мне опять. Я говорю, что они мне все попадаются? Дала ей бубличка, она нюхала. Я ж пошла. Сама оглядываюсь. Она не берет. А потом такая раз, взяла бублик и помчалась. Ой, скоро мне будете давать кликуху. Бублик. Таня Бублик. Ой, Таня Бублик. Ну, у меня животные любят, ребят, печенье. Они без печенья у меня не могут. И вафельки любят мои животные. Но я по чуть-чуть вафельки даю.
А эти бублички, они не сладкие, нормальные. Ричард любит, поэтому мы покупаем. И печенье не сладкое мы покупаем. Он каждый вечер у меня ест печенье. Я ему на ночь даю. Вот. Я не стала там снимать, потому что не везде телефон выставишь. У нас тут не сильно с телефончиком походишь. Как говорят, я хочу пить, я хочу есть. Я уже хочу пить и есть. Вот. Пробегала, пролазила. Сейчас в самую жару пойду на малину. Ой. Мне кажется, и оптовых базаров нету. В этом году не урожай. Я не знаю, что мы будем с малиной делать, если она еще будет. Так ее и не будет, во-первых, наверное. Совсем капля. И где этих скупщиков искать, вообще не знаю. Ой. Вот такие дела. Может, тут что-то приваривает лопатка. Лопатка сломалась, наверное. Так, намочила, на водичку нечаянно положила. Кому интересно, вот я вам покажу еще раз нашу оплату. Тарифы. Вот у нас 150 киловатт идет по 2 рубля. Тариф, ребята, 2 рубля 5 копеек. Выше 150, вот видите, киловатт идет у меня 5 киловатт уже по 2 рубля 79 копеек. Это кому интересно. Так что вот такие у нас тарифы. Но я знаю некоторые... Ну да, многие скажут, что у вас дешево, дешевый тариф, ребятки. Зато у нас очень много проблем в других отраслях. Я не знаю, я не хочу об этом говорить, но я как бы говорю это в процессе своих видео. У нас большие проблемы, например, даже с той же медициной взять. Вот, поэтому, может, нам идут на уступки, так как у нас других проблем хватает. Даже взять вот сейчас за свет. Вторая атака уже. Мелитополь, Херсон, на нашу область. Люди сидят без воды, без света. Поэтому, может, конечно, и у нас идет такая скидка. И в первый год, я уже говорила, в 22-м году мы вообще не платили ни за воду, ни за свет. Вообще. Пользовались бесплатно. Ну, а это самое... Сейчас, да, у нас свет очень дешевый. Очень дешевый. Если это перевести на гривны, вы знаете, это небо. Это получается 1 гривна. Вот, 2,05. Ну, это даже меньше гривны получается. 95 копеек, там что-то такое. До 1 гривны. В копейках. Поэтому такие дела. Ох, проблем у нас тут еще очень и очень много. Переходной период, и когда это все закончится, это вообще... А что еще? Что-то я хотела еще сказать. Все вылетело с головы. Вылетело с головы. У меня что-то хотела сказать, и все. Забыла. Гена, ешь, иначе посмотри, поросята. Я вчера вечером сколько съела, еще больше, наверное. Ну, тут мне хоть Гена помогает. Ох, и вкусный, сладкий такой. Ужас, ужас, ты шо, ой. Зато какой полезный. Ой.
так наелась, так наелась. И Гена наелся. Гена пошел туда, в свой кабинет, а я сюда. Нету сил просто. На улице жара. Надо полежать. После обеда. Тем более мне не грозит поправиться. Это люди, кто поправляется, тем нельзя может лежать. А мне полезно. Ой. Включила сейчас блогеров, смотрю. Да, у нас подорожал интернет сильно, очень сильно. Надо мне будет заехать. Завтра я буду в городе. Надо к мамочке ехать. Я заеду в этот Девиком. Надо узнать, что там с оплатой. И вообще, почем оно. Ой, ребята, так подорожал. Что-то люди говорят, я не знаю. Правда, неправда. Наверное, правда. Зря писать не будут. Так что посмотрим. Приговор. Ой. Так что ложитесь, отдыхайте. Как Таня. Ой, как Таня. Ой. Ой. Муж стучит. Стучит, стучит. Вот. Стучит, стучит. Ну, ремонтирует, ребятки. Ремонтировать намного сложнее, чем строить. Вот. Стучит мой муж. Так. Я поставила Ричарду кашку варить. Ген, ты если что, купи этих денежки с каш, когда поедешь, я тебе дам. На гвозди. Ой, это самое. Поставила Ричарду кашку варить. И сейчас пойду, на Дзен видео выгрузила. И это, пойду на малинку. На малинку, на малинку. Папа с молотком стучать идет. Муж стучать идет. И мои лопатулечки маленькие. Гуляются. Так, а где еще у нас один? Ой. А я думаю, что одного не хватает. Посмотрела там внимательно, а там один лежит дохлый. В самом уголочке заболел, наверное. Они ж такие нежные, эти индюшата. Чего они такие дорогие? Их так трудно выращивать. Они такие нежные. Маленькая на меня. Не, она не боится, она просто нервничает. Потому что я полазила в клетке. И все, она начинает нервничать. Маленькие мои. Да немножко клетку передвинула. О, зато курям работы сколько.
чтобы им немножко там разнообразие было. Клевать, ходить камушки. Ой, смотрите, моя хорошая, он распустился, второй. Он был вялый и распустился. Вот водичку я поставила еще днем. Я не знаю, может и корешки даст, посадить можно будет. Что-то мне кажется, что может корешки пустить, потому что нажил в водичке, видите? Фу, все, Ричарду кашу варю. Сейчас у меня остынет чай, и я его залью в чайный гриб. Сыночек сюда постирал, приехал сына. Вот, я поставила гречку варить. Сейчас надо подливочку приготовить. У меня там бульон есть мясной. Так. Муж тут занимается. Так, а это что он посадил? Мои хорошие, я не знаю, что это он посадил. Что это? А, ну тут не будет сетка мешаться. Так, вот это надо будет уже обрезать. Вот это. Вот он посадил. Хочет цветочки сейчас посадить. Ему друг давал цветочки. Вот. И сейчас еще посадит. Еще вон рукавички там хуйня. Ой, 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 всех на уши поднимет, всех, всех, вот он, видите. Ой, вот это он так есть просит. Да кричит, разрывается, да? Разрываешься? Ага, мр, мр, что тебе надо? Как он кричал, боже мой. С ума сойти. Крикун! Представляете, пустые миски. Он кричит, орет. Вон, пустые миски. Там побывала белка. Все. Все подъедено, все. Она ушилась на улицу. А он кричит. Есть захотел. Скажи, давайте жрать мне. Да? Давай свои колючки. Так, ну что, мои хорошие. Делаю я подливку. Кашку я сварила, гречку, целую кастрюлю. Вот. Потому что сынуля приехал, надо ужин готовить. Нету света. Вы думаете, что я в темноте? Свет вырубили. ВСУ нам уже сколько дней не дают покоя. Кстати, сегодня читала посты, где они так яростно улыбаются, радуются, что у нас нету света, что ВСУ бомбят. Чему радуются, ничего не пойму вообще. Чему люди радуются? То, что каждый день Украина теряет территорию. В среднем по 12 километров по линии фронта. Вот этому она радуется. Вот это достижение. Я с лампой готовлю. Лук и морковочку я зажарила. Потом эту муку туда. Вот надо прожарить муку. А потом я буду вылью. У меня бульон есть мясной из-под петушка. И у нас будет подливка. Томат я не буду. Муж мой включил генератор, мои хорошие. Придется на генераторе немножко пожить. Так, вот моя подливочка. Она очень густая, хорошая. Так, левой рукой я не могу вам. Она, в общем, густая. Подливка. Вот. Отлично. Сейчас я еще на соль попробую. Я немножко сольки добавила. Сейчас еще попробую на соль. Вот так вот.
Так, сейчас я компотик. Фу. Так, так, так. Папа сказал уже другой компот варить, а то этот уже заканчивается. Его. О! Спасибо. Угу. Так, а что еще, сыночек? Кофе будешь? Что у нас сладенькое есть? Ну, рулетик, а что еще? Не надо ничего. Подожди, а что у нас еще? А, печенька там есть. Будешь? Папа покупал недавно печенька. Наелся, спасибо. Наелся, сынок. Так, ладно, мне сейчас надо еще. Яйца у тебя есть дома? Точно? Есть. Ты не вздумай покупать еще яйца. Что это за такой шумит у вас в тюбике? Так. Что? Шумит в тюбике что-то. А это мазь, мазь? это я мажу. Маша, мазь. Шумит. О, генератор наш работает. И у соседей работает, и у нас работает. Ой, все, сейчас я... Ребятки, столько работы. Ой, сейчас так хорошо вечером. Да, сынок, вечером так хорошо. Да? Да, без воды, без света, классно. Говорит, без воды, без света. Да. Просто. Но я имею в виду, как погода. Да, это точно, ребят. Ни воды, ни света в городе сейчас. Ой, Вова говорит, опять что-то у кота глазки опять, у Мурзика. Ты семена-то взял, папа? Да. Молодец. А чё ж ты это самое? Тебе друг дал, а ты до сих пор не посадил. Как же ты не посадил? Конечно, надо было давно посадить. Вот такие цветочки. Ну а ты куда? Ничего, папу твоего никто не украдет. Иди, иди, нельзя сюда. Давай, заходи. Нельзя выходить. Сиди там. Ой, как он наблюдает.